Так, ребята, все здоровкины, попкины. Сегодня мы залетаем, как всегда, в наш любимый Терданион. Так, ну что ж, ребята, мы... начинаем сейчас. Катку только выберем, ребята. И... Ага, вот давайте вот эту вот катку. Я на такой еще катке не было. И еще, ребята, бегом подписывайтесь на мой канал. Ведь мне уже недавно исполнилось 7 лет. Так что давайте, празднуйте, подписывайтесь на меня и так далее. Так, давайте сейчас попробуем разделить эту штуку. А, не, она метальная. Подожди. Ах, хорошо. Монетки. Подожди, как тогда? Ну давайте, поехали на стартраке. Поехали. Как скажете. Все, поехали. Ай! Управлять невозможно, ребят. Еле... Не-не-не-не, я перепутал, подожди, я перепутал, я не хочу. Так, давайте на эту катку, я никогда не был. Что? Пустая катка. О! Ага. Ну шо, домик, да, и шо. Я тебе сейчас открою дверь. Вот теперь знай, кто тут... Вот теперь знай, домик, кто тут самый главный. Мамочки! Все, дом горит. Та-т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 а. Бежим! Если что, ребята, я сейчас с мадами. Ай! Чуть не умер. Попробуем сейчас на глухой, ребята, катки. Ведь просто вот это вот скука-то. Просто скука. Ну я на такой бросил. Подожди. Мне кажется, это шевели. Подожди. Да. О! Я оторвал. Ай! Сейчас палата отрывать. Хоп. Давайте сейчас посмотрим, как будет тонуть это. Так. Ну, пожалуй-ка, давайте вот этим будем сейчас стрелять. Как-то хоть повлияет. Так, что-то не влияет. Сейчас спереду. Ну. В смысле? Это какого с перепада? Это с какого перепада? О, все. Вот, все. Это с какого места? Как это будет сейчас? Внутри выглядит. Так, ты кому сейчас мешаешь? Я что-то не понял. Так.
С какого перебора начал меня? Так. Все, ребята, он тонет. Он тонет. А что остается нам ждать? Ничего. Ага. Так. Опа-па-па-па-па-па-та-па-та. В смысле? А чё мы не тонем? Так, что-то у нас тут с какого-то перепада ничего не тонет. Да сейчас все потонет. Так. Оп. А ну-ка. А ну, а ну. Во! Во! Все. Так, давайте сейчас кусок отрежем. Я думала, этот баг будет работать. Что-то он не работает. Ну, и... Ладно. Попробуем на... Вот это, вот это. Вот эта катка. Самая бомба. Не, я что-то перепутал. Это не та катка. Вот это, наверное, пожалуй. Что-то. Ну, хорошо. Заходим на друголисту каточку. Ну. Я на такой был. Ну. Гусик, пошли отсюда. Гусик. Пошел, купайся. Так, ну что-то ты переборщил. Хорошо. А ну, ясно. Ра-та-та-та. Сейчас будем. Подожди. А что оно не горит? О, ребята. Вот это идея. Подожди. Пошло. Извини. Я сказал, извини. Извини. Ай! О, кстати, извини. Да пошла стена. О, тихо. Может там что-то есть, ребят?
Ну, тут ничего. А что ты тут точно видел? Не, я ливаю, это какое-то страшное. Ну, по-моему, ребята. Если вы там ничего не увидели на кадре. Ой, я думал, уже обкакаюсь. Здоровчин. Чё ты? Да пошел! Чё ты сделаешь? Чё, боишься, да? Да пошел! Вот так, так. Короче, ребята, кто слушал, молодец. А кто не слушал, пошел. А кто не слушал, не молодец. Тут будет огурец. Короче, всем пакет.